Как заебал меня этот ремонт, когда он уже закончится? Друзья, у этого медведя просто случился нервный срыв, потому что он неправильно подошел к процессу ремонта. Сейчас я вам дам два совета для того, чтобы у вас такого не произошло. Первое — это дизайн-проект. Его делаем и денег не жалеем. Друзья, поверьте, если нет четкого ТЗ, сформулированного на бумаге, то будут 100% косяки, с которыми придется либо мириться, либо переделывать, что в свою очередь дополнительные затраты, которые больше, чем дизайн-проект. И второе — это закупка материалов. Если что-то простое вы спокойно купите в масс-маркете, то, например, керамогранит, который вам нужен, как правило, будет под заказ, и нужно будет подождать 2 недели, поэтому надо делать это заранее. И это же касается хороших мастеров. Как правило, на 2, на 3, а то и на 4 недели они расписаны, поэтому нужно все планировать заранее.